Я хотела бы прочитать ему стихотворение свое, посвященное персонально ему. Вячеслав мой, Славик, Слава, как тебя я повстречала, потеряла свой покой, твердо поняла, ты мой. Вячеслав мой, Слава, Славик, ты веселенький смешарик, юморной и заводной, рада я, что ты такой. Вячеслав мой, Славик, Слава, долго я о тебе мечтала. Ты доверчивый тигренок, ты пушистый мой котенок. Вячеслав мой, милый Слава, медвежонок ты забавный, добрый, великодушен ты предел моей мечты.